Зайка, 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 зайка. Солнышко, солнышко, солнышко. Я Ты в жива, я порядке? жива, я жива. Я себе, ёбаный рот. Бля. Вот это я записал, какое кино-то интересное. Горит. Да. Ничего, все образуется. Ты еще. И слой и прокладка, изготовленная из хлопка. Уйди. А что случилось? Хрен, блин. Господи. Ну, вот и есть. Блин. Там Давай, давай, там... Там нет руля. Мам, вызывай это. Гаишников. Там это. Скорую. Ебать, блядь. Пиздец. Гений, сука. На мотоцикле? Да. Ну, два дебила. Два Это дебила, сила. это сила, блядь, да. Все стоят. Поток стоит, они, блядь, едут, пидорасы. Блин, папа, оставь этого дебила. Пусть едет. Скотина. Очкошник. Господи. Папа, ты мастер. А что с ним? Он мне показал это 12 июня, а еще тут не, наверное, что получается. Че, ебаный зло? Господи, боже ты мой. Зай, гони нахуй. Кошмар. Журик сейчас уже будет делать 13-й, надо так что делать. Охуеть. Живая? Да. Господи. А ты... Или мне плохо? Все. Пиздец. Илюха, мне хреново. Сейчас, сейчас. Да, живые, да, то что-то это. Господи. Все целые, ничего? Нормально все? Пристегнуто было, все? Да, мне только вот здесь плохо. Да, мне тоже. Ты ебал, что ли, на десятки, сука? Правого ряда, блядь. И показывают... Твою мать! Мама! Бегом! Звоните в это.
скорую. Где находимся такой? О! Пиздец. Тормози, тормози. Аварийку. Вот ее можно как бы устроить на ой, авария. Ай-яй-яй. Авария. Нет. Нет. Да, перед. Брату звоню, говорю, ты проголосовал? Он говорит, да. Я говорю, за кого? Я не имею права тебе давать такую информацию. Я говорю, ты не имеешь права у меня спрашивать. Я не хочу. Да. Он говорит, ты не имеешь. Куда он едет? Приехали, блядь. Уже упертые китайцы путешествие на велосипедах. Воля китайского народа. Он живой хоть? Господи, какой ужас, вот сука! Она жопу свою закроет только и все. О, бля! Воды.